Гагарская средняя школа номер 4 имени Гагарина состоит из двух корпусов, которые были построены в 60-х и 80-х годах прошлого столетия. Школа на протяжении многих лет нуждалась в ремонте. Внутри здания администрация школы и родители учеников своими силами ежегодно делают ремонт. Но вот фасад здания сильно обветшал. В этом году силами администрации района и меценатов выпускников школы начались ремонтно-восстановительные работы. Данная школа, Гагарская средняя школа номер 4 имени Гагарина, она расположена непосредственно рядом с парком Славы. И, безусловно, и общественность, родителей, нас, сотрудников отдела образования, очень волновал вопрос внешнего вида школы, который долгое время требовал, конечно, капитального ремонта. И в содействии и спонсоров, и главы администрации на общие средства. И на данном этапе идет реконструкция фасада здания. Осталось совсем немного. Мы думаем, что к 6 октября, к дню освобождения Гагарского района, все работы по реконструкции внешних стен будут завершены. По словам директора школы, ремонтно-восстановительные работы – долгожданное событие. Ранее здесь была заменена и кровля, которая была в удручающем состоянии. Были очень большие проблемы у нас с кровлей. Кровля была в ужасном состоянии, протекала. В верхних этажах практически невозможно было вести уже занятия и учебный процесс. Верхние этажи у нас были в аварийном состоянии. И вот ситуация изменилась в прошлом году. У нас была проведена большая работа по замене кровли в обоих корпусах. Огромная радость для нашей школы. В связи с этим вся родительская общественность, педколлектив выражают огромную благодарность администрации школы за такую поддержку, нашему бывшему выпускнику, который является постоянным нашим меценатом и опекает нашу школу. Огромная благодарность. В Пицунской средней школе номер 1 имени Василия Лакоба 34 года. Кровля здания сильно обветшала. В течение месяца здесь идут ремонтно-восстановительные работы. Часть кровли уже заменена. Ни разу за все это время капитального ремонта в школе не было, но силами родителей, администрации школы, глав районов была поддержка данной школе. Конечно, отдельные классы, кабинеты все время приводились в порядок. Но на данном этапе крыша уже достаточно проходилась и требовала капитальной замены и ремонта, потому что в связи с ее состоянием классы тоже начали приходить в негодность. Глава администрации принял решение, что первоочередной задачей стоит заменить крышу в данной школе, а все необходимое в дальнейшем, актовый зал, спортзал, все будет проходить уже постепенно в течение нескольких лет. Ремонтно-восстановительные работы проводятся и в дошкольном учреждении Пицунды. Ремонт в данном детском саду был начат в рамках инвестпрограммы, однако завершен не был. Детсад рассчитан на 150 детей. В этом году правительство республики выделило деньги на завершение ремонтных работ. В городе Пицунда у нас есть один действующий детский сад. Он называется у нас Алашара, там более 130 детей зачислено. Сегодня мы находимся в дошкольном учреждении, которое будет рассчитано на 6 групп. Кристина Константиновна приезжала к нам в дошкольное учреждение, изучила вопрос, дала поручение. И совсем недавно нам сообщили, что было выделено на завершение работ в данном дошкольном учреждении 18 миллионов. И мы надеемся, что уже активно ведутся работы, и действительно скоро мы увидим завершение этих работ и будет открытие в данном дошкольном учреждении. Стоит отметить, что в Гагарском районе в преддверии нового учебного года в нескольких школах были произведены небольшие ремонтные работы. 2 года назад нам по программе ЮНИСЕФ в 3 школах Гагарского района в узлах были созданы хорошие условия, чтобы дети могли пользоваться. А также они установили водопровод, баки, где не было. Но в Цандрипской 2 школы не было возможности ввести в эксплуатацию эти технические помещения в связи с тем, что не было централизованной системы канализации либо септика. Глава администрации изучил данный вопрос, дал поручение, и у нас был установлен в Цандрипской школе септик. Работы обошлись порядка 1 миллиона рублей. Что касается Бзыбской 1 школы, у нас количество учащихся, которые подали заявление в 1 класс, в разы увеличилось. У нас 3 финкласса
класса в Абхазской Бзыбской школе. Помещений было недостаточно, поэтому администрации района было выделено более 200 тысяч рублей, которые были направлены на косметический ремонт одного класса и также сантехнических помещений, которые необходимо было для введения этого класса ввести в эксплуатацию. По словам Мадины Аджиба, в 2023 году в бюджет района включен ремонт кровли здания в Бзыбской средней школе номер 2 и ремонт классных помещений в Махадырской средней школе. Алька Трапшура, Мукамки, Абхазское телевидение.